Хочу, чтобы вы знали, что в нашем меню доставки М-Токио, также заведения М-Токио, есть вот такое замечательное блюдо. Называется ужин в деревне. Это такой сбалансированный, прям полноценный прием пищи, куда входит сливочное взбитое пюре. Мы над ним хорошо так поработали. Также салат из листьев романа, овощей, помидоров черри. Очень вкусный салат, мы его заправляем оливковым маслом. И куриные биточки, куриные котлеты, которые мы поливаем сырным соусом. Это очень вкусный полноценный обед, в котором 30 грамм белка и стоит всего лишь 470 рублей. Так что обязательно приходите, пробуйте. Если у вас не получается прийти, то можете позвонить и заказать его на доставку. Подписывайтесь на наш Инстаграм и будьте в курсе всех новинок, акций и так далее.